Меня спрашивают, что бы вы хотели оставить после себя? Ничто. Но поскольку место Бога уже занято, то ничего после себя. Пошлость, деструкцию, апатию, депрессию и все с ненамеченное. Оставить это в людях, чтобы травились, это честно. Абстрактное все, что у меня при жизни.
Ведь перед смертью завещаю то, что нажито. Все мое, все вам. Мои персональные человеческие пожитки. Я завещаю вам рок. Я завещаю вам рок. Я завещаю вам боль. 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 Я завещаю вам. Я завещаю вам психические отклонения от принятой психонормы. Я завещаю вам депрессию. Я завещаю вам осознание. Я завещаю вам ничтожество, отталкиваясь от предыдущего предмета. Я завещаю вам блядь!
Прощаю вам безболезненный страх. Я завещаю вам суету. Я завещаю вам. Я завещаю вам скуку. Я завещаю вам скуку. Я завещаю вам скуку. Я завещаю вам антистрах. Я завещаю вам контроль. Я завещаю вам маленькую смерть после моей маленькой смерти. Я завещаю вам полку в психиатрической лечебнице в мечтах. Я завещаю вам свой черный. Я человека любила, завещаю вам роскошь. Жить недолго, но счастливо. От производителя человеческая фабрика. Если вы действительно что-то в этом